Зажегся индикатор питания красненький. Нажимаем на включение. Часы потухают после этого. Hello. Нет диска F61. Ошибка F61 и больше ничего не происходит. Goodbye. Еще раз попробуем. Hello. Нет диска F61.
Вот в таком виде пока что я его подсобрал немножечко. Значит, на корпус я не прикручивал основную плату, я просто положил там пупырчатый материал, чтобы не замкнуло на поддон. Я подключил декодер звуковой вот таким вот образом, вверх тормашками. Значит, вот сейчас первое включение после того, как я пролудил дорожки. Нажимаем на кнопочку вот эту вот. И реагирует на различные нажатия звукового декодера. В общем, все работает. Чему я очень рад, потому что паять дорожки — это очень трудное и долгое дело.